не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не... Sungkyung, just stay put and listen to me. This lever, it must be pulled. But pull it only when it's safe. Understood? Stay with me! Please, Daddy, I don't want you to go! У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота.